Телефон на улице перегрелся, отключился. Сказал, все, перегрелся. В общем, сейчас моя задача перемыть. Ну, и малину вообще обычно особо и не моют, но я же ее вчера вечером собирала. Может, какой-то муравей попался. Ну, и есть такие с этим, видите, да, с хвостиком. Сейчас я это перемою. Короче, частично буду мыть и варить, ставить. А частично, у меня же все еще ешь-то, понимаете. А частично буду... Что делать? Перетирать с сахаром. Вот. Тут еще уже намытые баночки у меня есть. И надо будет еще принести намыть баночек. А здесь, видите, варенье консервировали. Ляпало так, что аж на плитку наляпало везде. Вымыть эту кастрюлю от варенья. Вернее, это джем получился. Вот. Там чуть осталось кулинарика, да? Ну, надо это вышкрепсти для чая. Вот. В общем, занимаюсь кухонными сегодня сейчас делами. Пока есть силы. А еще вон вчера собирала, видите? Вы посмотрите. Ну разве это ж урожай? Это же совсем чуть-чуть получается. Ну вот. Ну это только так в баночку закатать. Но я вчера все собирала, ведь даже самые такие манюсенькие. Почему? Потому что мне нужно было их потравить. Ну не потравить, а обработать по листве. Но все равно на кабачок попадет. Зачем? Поэтому я даже самые маленькие срывала. Чтобы Коля мог по листве их, ну, во-первых, от вредителя, а во-вторых, естественно, там как удобряшки. Вот. Но это, конечно, из всех моих кустов это очень мало. Что-то с ними после дождей произошло, видите, не хватает их витаминок. Ну, сегодня с ними что буду делать? Ну что, я знаю на работе. Работа продолжается. Отрезал я, короче, свет. Вот, у нас там висела патрон и лампочка. То есть сделал я побольше контакты. Вот, я не знаю, вам туда видно, дивіться, які здорові контакти я сделал. Сантиметров по 5, поняли? Чем больше контакт, тем дольше он будет служить. На всякий случай. Вот, все, сделал я такую перемычку по центру. И зафиксировал, видите, чтобы держался профиль. Вот, по центру тут и по центру там. То есть все. Все готово. Думаю, мне свет нужен? Не, мне свет не нужен. Если я сейчас сюда что-то прикручу, мне потом вагонку будет сложно ложить. Ну, через лампочку она будет ее опять снимать. Поэтому я сейчас, в принципе, работаю в таком полумраке. Тут в коридоре свет есть. Хорошо, что распределяется. Видите, в щитке. Раз есть распределение. Вот, я отключил и попробовал, можно ли отключить отдельно ванну. И получается, можно. Отключилась. Хотя вот та розетка у ванны, она запитана с коридора. Я уже говорил, да? Все, короче, ребятки. Сделал перемычку, сделал свет. И сейчас стартовая. И вперед из песни. Вот. Заканчивать потолочек. Ну что, в ванной стало поярче, я вам скажу. Вот так вот потолочек уже выглядит. Не знаю, что воно там видно, блин. Вот. Ну, блин, потолок с вагонки. К нему претензий, короче, особо не это самое, потому что, потому что это вагонка. Все, короче, я вам показываю, блядь, лампу свечу. Все, я ж до этого, понятное дело, я вытер все стены от пыли. Ну, видите, они уже красивенькие, чистенькие. Вот. Поэтому уже все готово. Лампу поставил, эту подрезал. Все. Далее делаю вроде как пайкой. Да, пайкой хотел заниматься. Вот. Сегодня докупил краны, ребятки. В Эпику, блин, 250 гривен за кран. Вы представляете? Это в рабочем одязі взял. 129 за штучку. А там 250. Ну, был там 190, но там вот такие, поняли? Такие маленький крутилкан. То есть там, ну, как полкрана вот этих. То есть я тоже за кран не считаю, он неудобный. Вот. А и эти еще докупил. Новенькие. Почему? Чтобы не делать кучу спаек. Поняли? У мене ж тут все пооставалось и все. І все. Це гімно, ви бачите, це гімно спайка осталася. То есть, как бы, вона ось есть. Но мне что надо сделать? Вот тут отрезать, ставить потом муфту, а потом опять спаивать. То есть, понятное дело, будет куча спаек, и я ж не верю вот этой пайке. Поняли? Вон там я вижу щели. Вон, поняли? То есть, я не знаю, я не доверяю цей. Поэтому я вот это дело использовать, естественно, не буду.
Ой, ребят, так что, поэтому все спаяю по-новенькому. Вот. Кстати, да, вчера еще взял еще вчера трубу. Да, у меня тут трошечки безлад. Только вчера убрался и опять безлад. Ну да ладно, это всего-навсего вагонка. Еще трубу взял, вон у меня есть, да, там метра 3, еще взял 4. Вот, то есть, короче, будем делать. Будем делать сейчас водопровод. Вот. Хотя не, ребят, никакая пайка. Сначала листы. О. Оце вже в міру. Це щоб уже не перелив. Ну я сам кицьку сьогодні тормозив, щоб вона не насипала багато. От. Так, що в мене? Ну в мене те ж саме, в принципі, на обід. Ніхто не заморачувався. Офігенний виходить обід. О. И офигенно все идет. Так что я сейчас покушаю, бо я сейчас уже проголодался, блин. Не на шутку. Я же, ребятки, не сразу сюда приехал. Я поехал, заскочил на халтурку. Там я подготавливаю стены частично. Местами. Там розетку поставил, там штрабу сделали. Там зашил, короче, нишу из гипсокартона. То надо было вот это зашить, зашпаклевать. Понял? Перед тем, как клеить обои. То я, короче, заскочил туда. Пошпаклевал. Одно, второе, третье. Погрунтовал. Сначала погрунтовал. Потом пошпаклевал. Ну, короче. Потом заехал в рабочий одяг. Скупился и сюда. Так что кручусь уже 4 часа здесь, как минимум. Это не больше. Он тут не показывает, да? Угу. Смачного всем, кто кушает со мной. Все, отключаюсь. Не, ребят, трошки планы поменялись. Не буде сейчас водопровода. Потому что я сейчас запаяюсь, то, блин, до ночи. Хочу еще что-то дома успеть сегодня. Помидорки точно надо что-то подвязать. Поэтому я поставил розетка с выключателями. Вот такая вот тройнушечка в рамочке. Вот это у нас когда надо включить. Вот, вытяжку. Вот, включается вытяжка. Понятно, да? То есть, допустим, зашел, не думал включать вытяжку, потом подумал, что надо включить вытяжку. Понятно, да? Все, ребятки, убрался, позаметался. Все чистенько, порядочка. Вот, все с вагоночкой смотрится замечательно. Да и со светом, я вам скажу, плитка стала трошечки и поярче. Вот. Бо вначале она мне даже не очень нравилась. Ну, серый цвет такой. Все, сворачиваюсь. На сегодня день поломок. Короче, Коля уже приехал с работы. Мне чуть лучше, я себя уже более-менее чувствую. Сейчас, подожди, я с этой стороны зайду. Да тут начали, обрезали цветы. Вот, и вспомнили, что у нас же тут розу садили мы. Ага. Вот, вон наша роза, видите? Роза наша дает уже плоды. Угу. Красивая. Да, хорошая. Красивые плоды такие. Да, мы решили ее тут это немножко поподкапывать. Аккуратно, чтобы только. Эй, ты смотри, аккуратно, чтобы. Блин, ты ее поломаешь. Ты Ой, чё? а что я вам показываю? Ну давай, дивись в камеру, а не мимо. Может взять большую эту лопату? Так тут немає, блин, вона должна бути зверху, киць. Да? Так. Ну все, 2 штуки есть уже. Це мені відро дала. О, удави, задави. Кого? Он бегом в щель лезет, Где, втекает. кто? Вот этот? Да, Вот же собака. Вот они, видишь, мелкие. да, их Вот, диви, їх ціла куча тут. да, Та ти що? слизни, да, надо их это травить срочно. Мы ж купили. вот Та это. ти що? Короче. Ух тышка, смотри.
Ух тишка! Она бы еще нарастала, наверное. Смотри, у нас сколько бульбочек. Так вона б наросла, якби подгорнули. Ну ми ж розу взагалі ждали. Подожди, вот еще кусок картошки, Саса. Может, тогда ее не трогать? Че, все вытаскиваем. Все, смотри, растет. Ну да, мы розу ждали. Мы картошку не ждали. Ты выкапай его всю. Та, я тебе теж говорю. Що це нафіга цей цирк? Ай, Чим ти картошку не розплажувала? Ну да, мы ж тут вообще не собирались картошку Це делать. що, цвіток? Да, а ну поглубже просто покопай здесь. Вот еще картошка. Угу. О, заныкалась, ты Да бачиш? ты ее везде тут порой. Может, она еще в глубине здесь есть. Чи нет уже. Та ні, вряд ли. Я ж не глибоко садив. В следующем году еще уно Ось есть. все це та, що я садив, мабуть. Нет. Ні, Вот ото, ще. да, то я бачу. А це та, що я садив, ось Нет. гнила, чи ні? Нет. А, ні, це якась молодесенька. Да, да, да. Она хотела вниз расти. І гнила я ось, бач, перекопав. Вот та, что ты садил, да. Да. Так, ось з бочку. Капец. Все. Посадили мы, называется, розу. Так ну, что, тоже ребятки, приятно. садите. Да. Картошку так, короче, втыкаете внутрь розу и садите. Под бутылку. У вас получается Да. ранняя, хорошая, молодая картошка. А вот все еще есть. Аккуратно поломаешь ее. Ух ты, блин. Да. Ух ты. Да. Порой Скажуть, може. це ми, короче, гоним. Сначала закопали. Закопали, а теперь... Да не, ну все ж она есть. Поройся, может, еще по бокам где-то пошло. Угу. Так, сейчас нажимай паузу, я сюда закапываю, понял, отсюда выкапываю. Ну, можно большую тебе лопату дать, так копнуть по натуре. Да, нормально. Может, она где-то здесь еще есть. Ось Так, тут. ви подивіться, які в неї, дивіться. Да, Дивіться сюди, плети. покажи. Да, Стань показываю. Показываю, что Вот. плети, оно длинные, большие. Ну, видите, які плеті. Угу. Большие, длинные. Ты же понимаешь, я говорю, по способу посади розу в картошку. Вот мы и посадили. Картошка выросла, роза, а роза вот она. Вот она, засохла. Вот. Она даже пыталась какие-то дать эти паросточки, но потом засохла. Вот. Ну, в общем, как вы поняли, да, картошка пошла, а роза засохла. Та все. Все думаешь? Так. Чтоб не получалось, что у нас и на следующий год будет Ну, хай картошка. буде на слідчого, буде рання, блін. Точно все, нема, да? Да. Ну смотри, чтобы не было, я же говорю, что она Да начнет тут нормально гнить всё. и вообще. Нет? Может здесь, вот тут же ж тоже плетька была. Вот тут попробуй купнуть. Маленькая, вон, видишь, есть картошечка. То випало, блін. Думаешь? Та ні, туди нема, диви. Нормально, все. Ну смотри, Ну. с одного куста очень даже неплохо. И С хорошая одной такая. картошечки. Да, Где-то вот в такую я и тыкал. да. Может, чуть-чуть больше. Угу. Ну, на Ты их прикинь. десяток. Повозьми, повзрыхляй, бы такая трещина пошла якась. Тут же роза растет. У нас тут вот такая роза растет, видите? Вот, Саш, мы такую хотели здесь рядом разрастить из картошки. Ну, в общем, Трохи не вийшло. получилось чуть по-другому. Ах, тут у нас еще клубника разрастается. О, смотрите, тут тоже, смотрите, что творят. Это все слизни. Вон, он, засранцы, муравьи и слизни. Ну все, зайка. Розу бы полить, слушай. А тут надо все полить, потому что, Да? да. Я же о чем и говорю, что почему я тут занялась, чтобы вырвать вот это все. А, Мне надо тут все полить. занялась как-то. Блин, мне наклоняться нельзя. Наклоняйся, у меня насморк. На, клубнику тебе. Ай, спасибо. Ой, пожалуйста. Надо тут, слышишь, вырывать, но только вон, видишь, попускала клубника эту. Усики. У тебя усики аккуратно не поломать надо. Ну, вон сегодня на ужин у нас картошка есть. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ой, все, клубничья уса пошла. Видишь, ось? Что такое? Видишь? Ага. Ее не рвани, а так все рвало. А и куда я делаете? Че ты убрал ножницы? Ножницы я тебе дал, да. Чтоб лишние здесь ветки пообрезать. Пошла я за ножницами. Ну, я ходила и, наверное, заходила. Наверное. А сегодня как вышло, как поставила везде поливалки, как давай там что-то думать. Бочки же были пустые, давай набирать. Но я перечистила все эти свои все дела, которые надо, сахаром попересыпала кухонные. Думаю, надо выходить на улицу. И вышла. Думаю, выйду, понабираю бочки туда-сюда, потом лягу отдохну. Все, как занялась, так и все. Олю домой не загнать.
то чуть-чуть здесь все сейчас поразгребаюсь. Все-таки цветы нужно посадить. Ну, еще тяжело дышать, конечно. Еще немного задыхаюсь. А так вообще неплохо. Что, ребята, у нас красота. Красота. Что успели, то успели. Много не успели, но что-то успели. Вот. Поливаем. Тут чуть-чуть кусты поливаем. Еще в саду у нас поливается, да? Да. Вот. Поливала сегодня много чего. Тут еще сейчас немножко поливается. Вот. И удобрением сегодня. А, вон еще лук повырывала мне для заготовок. Это тот лук, который уже ложится. Ну, понятно, да? Он сильно крупно рядом посажен. Ну, поняли, да? И я смотрю, которые уже перья прям раз и легли. Вот этот вырываю. Вот. И то ли для заготовок, то ли для еды, ну, для всего. Чеснок вон немножко. Но это не тот чеснок, который мы сажали, а тот, что у меня так по огороду, знаете, как рассеивается чеснок. Вот. И я потом, когда вылазит чесночок, я его там все выщипываю, оставляю буквально там одну. Да, ну падалишний. Я оставляю там одну-две вот эти вот палочки. Те остальные я просто выдираю. И получается вот такой чеснок. По огороду у меня растет. Чем не чеснок. Ну, правда, я же говорю, есть и маленький, есть и крупненький, разный. Вот. Мне там задали вопрос, говорит, а что ж вы стрелки не обрезали? Да, есть такой чеснок, которым стрелки вообще не обрезала. Просто я про него тупо забыла. Про тот чеснок. Вот. И уже когда сейчас увидела, естественно, пообрезала стрелки. Ну, вернее, не обрезала уже стрелки. Ой, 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 так, а ну-ка перестаньте мне там драться. Покушали, и что-то там у них произошло. Что у вас там произошло уже? Туалет не поделили, чи что? Да ничего, одна туда, а другая оттуда. А, поняла. И друг друга протаранили. Авария. Авария на входе. Боже, какой прекрасный запах. Угу. Хотя мы еще не жарим ничего. Да, мы еще пока даже ничего не жарим, а А уже. уже так круто просто. Я сегодня, конечно, мудохалась. Я еще, Коля, говорю, да, у нас там пару крылышек осталось, говорю. Ну и ляжки 100% есть в морозилке. Полезла в морозилку, нету нифига. Нашла курицу. Давай ее размораживать в той микроволновке. Блин, промудохалась, я не знаю, сколько времени. Но я добыла оттуда ляжки. Ну, те же крылышки были. Добыла еще два крылышка с курицы. 2 ляжки. И получилось довольно-таки хорошо. Так что у нас воскресенье, и мы решили вот так закончить наш вечерочек. Трудовой день. Да. Типа выходной, да? Да, Жойда, вы компот, наверное, пьете, да? Да, с пеной. Пеновый компот, да? Пенный компот. Квас, наверное. 100%. 100%. Светлый. В общем, без выходных, как видите, работаем. Мне легче стало, мне уже хорошо. Ну как, я на антибиотиках, но мне хорошо. Да. Бегая, блин, с поливалками, блин, с усым. Я такая счастливая, что меня попустила, ребята, что вы просто представить себе не можете. Я почувствовала заново вкус жизни. Вот, поэтому вот такие вот дела. Поэтому что сработаем, что сделаем. Ну, в общем, и чуть-чуть нужно отдыхать в любом случае. Да Ой. раз в неделю надо, слушай, просто тупо заниматься домом. Вообще. Да. Поливанием, по крайней мере. Как Я все, я же говорю, этих пару... на день это целый день занимает. Да, пару дней я Сидели, поболела, и все. И все начало сохнуть. Тухнуть, сохнуть. И то Коля приезжал после работы, ты еще поливал, блин, бегал, что-то там пытался. Вот. А вот тот дождь, чтобы шел, да, до одного места. Я там рассчитывала, ну пошел уже дождик, но то, ну все. Нифига. Не, ну на 3 дня хватило. Слушай, а что такое? Мы ж кремом намазались. Какого фига? Может, уже действие вышло. Да ну что? Сколько ж он должно было это? Сколько? 20-30 минут, сколько он работает? Да, что-то они просто летают, ударяются и улетают. Да, может быть. Ну, не вижу, на чтоб- свет летять. Не вижу, чтобы они на мне огонь сидели. летять, ё-моё. Ад. В ад. В общем, короче. Я, Что-то кстати, еще делаем. даже с ведерка понял под каждое деревце, когда оно уже заканчивало поливаться, Угу. по половинке цього какашечки. Кизячка. Да. Ой, молодец какой. Потрошечку еще кизачка. Ты что, натурального без развождения? Чтобы он там не перегорело ничего. Здрасте, ну вода шлется, А, оно с водой разбавляется. угу, я поняла. Я сегодня тот кизячок еще залила водичкой. Хай настаивается дальше. Долила, короче, туда воды немножко. Мне кажется, удобрение деревьям надо. Конечно, Что мы конечно. им даем, то фосфор. Нет, а то ерунда. Ну, так То вот, ерунда, всё то- натуральное такое. Конечно. Жука. Схватила, а тут жук щось. Не понравился? Не, невкусный, да, получился. Вот. Что? Лапками, да? Жук Ой, блин, Боня, авария.
Ты сегодня прям... Что ты жука перевернула? И все. Скажи, какой? Укусил. Укусил Бонечку. И комары грызут, капец. Да, комары аглоеды вообще. Что? Накушалась, да? Скажи, мамочка сегодня вкусно накормила. Сырка добавила вкусного. Ой, скажи спасибо большое. Папин сырок добавила? Папин сырок добавила. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Обделили папку на сырок. Я один взяла, им на двоих разделила. Так что так. Ой, красота вообще. Это вообще красота, слушай. Налюбоваться не могу, блин. Мы сегодня по телефону, да? Ты как раз обедал, Коля, что? И мы такие, как После начали обеда, мечтать по телефону. Так классно. Он говорит, слушай, так мы давно с тобой не мечтали. Ну, Про то мы начали говорить, про стройку, про то, как мы хотим, что-то там. То есть, ну, не знаю, так что-то накатило. Я как раз занималась чисткой всякой ерундистики этой. Ну, чёрной смородины там да. туда-сюда перебирала. Да. Я сначала с Вадимкой поговорила, а потом Коля позвонил, еще и с Колей поговорила. В общем, они мне помогли почистить, потому что если так просто чистить, то очень нудно. Так мечтали, он говорит, давай я приеду домой и сядем, как помечтаем. Я говорю, давай. Приехал домой и как кинулись в огород, да? Намечтались. Да. Намечтались, одним словом. Не, ну сейчас посидим немножко, если комары у нас не сидят. Угу. Это будет отлично. На улице хочется посидеть. Угу. Послушать, как А не в доме, блин. этот наш Журчик. грязный пруд журчит. Блин, я такая расстроенная с этими. Не, ну что видно, красиво. Что не видно? Вон, красиво, очертания есть. Розы даже немножко видно. Может, это мне, конечно, в телефон видно. Вот так. Ты как видишь, так оно и есть. Да? Телефон даже вроде лучше видно, но все одно, но по темноте не то. Короче, красиво, одним словом. Его бы еще помыть после этого дождя. Не столько того было дождя, сколько запачкал мне пруд, блин. Ну, классно. Сейчас такой легенький, ребята, ветерочек. И такой аромат, как на море, да? Блин, я прям не могу. Фу. Только комары кусаются. Скажи, меня кусают, вон. Да. За хвост укусила. Море нам сейчас только снится. Да? Море нам только снится. Ой, не, ну что, нам иногда Гугл предлагает всякие фотки с моря. Ну, конечно. На море да. Конечно, да. Обидно. Монька, иди домой. Ежика нашла своего. Иди домой, тебя кусают. Да, кусают комарики, лягай. Ну, скажи, без вас... Скажи, без вас не хочу. Скажи, пожите все вместе. Ежика нашла своего, да? Ежик. Да какие-то они странные, эти жуки. Это не майские уже жуки. Это какие-то рыжие, стрёмные жуки. Ой, ребята, какая красота, а? Гляньте, луна такая полная. Да, на телефон не то пальто, конечно. На камеру бы сейчас, я вам бы прям показала, какая она красавица. Это луна. Ай, красота. Пахнет, ребят, как оно пахнет. Я вам просто передать не могу. Лягушки квакают. Тут все пахнет. Просто великолепие. Хочется пропахнуться прям этим всем запахом. Вот это я понимаю. Боник, я ж тебя кремчиком намазала. Иди сядь на другое место. Ты ж на траве, они тебя кусают на траве. Тоже мне звезда. Ой. Ветерочек такой, лягушечки, боже, как классно, как хорошо. Прям и даже и вообще, и даже и все. Надо почаще себе такое устраивать. Фу, только камашки летают здесь. Здесь у нас свет горит, и оно, видите, сколько их. Зеленые вот эти. Не комары, а зеленые. Да, запах вообще шикарный, Зая. Я же тебе говорю, вообще с головы все вылетает, абсолютно. Ни о чем не думаешь. Классно. Просто вот иногда такое расслабление надо, потому что каждый день новости, и уже с ума сходишь с этими новостями.
что иногда нужно вот так расслабиться, поговорить, помечтать. Слушай, у нас всегда день начинается вообще, да, вообще неправильно, когда день начинается с новостей. Но тут же что не включишь, что везде одни сплошные новости. И все равно понимаешь, там, ага, ночью была сирена, ага, там еще что-то, и ты хочешь, не хочешь, ты залазишь, ты смотришь, ты в этот Телеграм, в этот Ютуб, что происходит, где чего произошло, вот, и поэтому, конечно же, да. А так вот расслабляться иногда очень даже хорошо. Ячка, банячка, девочка, собачка.